Вот такой автомобиль нужно сделать. Ксара, по-моему, Citroën. Делай марки, 4 штуки. Посносили уже жуков. Тут риска до 320 дошел. Порог. Этот порог, получается, посрывал все, что облезло. Посрубал клей этот. Запилил 60 и дошел до 240. Тоже до 240 дошел. И вот эта арка была ударена, рихтовалась, и вон там отверстия светятся, то есть это все дожидается все одним заходом, пескоструится, 3 арки и порог, и будет грунтоваться. Ту арку я уже загрунтовал, ее запилить под покраску и под переход лака осталось. Краситься будет, получается, переходом. Краску привезли в баллоне, привез родственник мой. Ну а этот порог уже сделан. Я не снимал, конечно. Вот здесь все гравитексом залито и лаком сверху. Вот. Внутрянка там тоже видно, да? Что еще по этому порогу? Это все рихтовалось, спуттером вытягивал. То есть вся передняя часть была вмята. Ну, пока по этому этапу все. Сниму следующий. Ксару делаем. Пороги уже сделаны. Левый рихтанут Gravitex лак. Правый просто Gravitex лак черный. Ну, понятно, что жуки под пескоструй, кислотник акриловый закрыт. Крылья уже запилены. Это все было из штукатурки. Битый зад эта часть. Отштукатурил по новой. Грунтанул, оклеил. Машина полностью оклеена, обезжирена. Сейчас потихонечку начнем. По базе будет переход. Везде лаком будут закрываться крылья передние полностью. А сзади переход будет, ну вот парашют. Сейчас покажу. Ну вот парашют получается. Туда будем закидывать. И потом переходным растворителем это все дело делать плавно, ровно. По бамперу вот здесь вот две, получается, трещины запаял, даже не снимая, вот как есть, заштукатурил. И сейчас грунтом по пластику пройдемся, протиры, эпоксидником прикрываем и дубасим полностью. Эпоксидник получается здесь по протирам проходим и начинаем базу с баллончика заливать. Ну, я, наверное, уже сниму, как будет готовое. Вот здесь вот тоже у нас переход такой. Здесь по лаку переход. Здесь где-то будем раскидывать базу. Как-то так. Открасился. Уже расклеился и думал переходным растворителем. И вот результат. Это в районе перехода. Завтра это все перепилю, полирну. Мусора вообще немного, хоть и на улице красился. Что дожди до этого было, влажная погода, хорошо получилось. Вот. Бидер вообще штука. Я очень был рад результату, как оно все раскидалось, как зерно стало красиво. Вот здесь вот сейчас покажу. Будет видно, сфокусировать. Нет, да, вот видно. От нижнего кантика вверх муха села и бежала по лаку. Я кинул еще сверху слой. Тоже надо будет завтра сполировать дорожку эту. Ну и это тоже очень неплохо. На камеру, я смотрю, она не очень передает. Но не видно, во всяком случае, переходов. Все четко получилось. И вот это вот крылина. Здесь тоже от переходного растворителя потек пошел.
Завтра придется его убирать. Медленно, но уверенно. Сполировывать. А так все четко. Все будет высыхать. Как высохнет, расклеюсь полностью. И будем полировать завтра. И финал работы с Citroёn. Вот так выглядит готовая работа. Машина собрана. Грязь сбита керхером, смыта. Вот крыло крашено переходом. По цвету краска немного темнее получилась. На самом крыле перехода вообще не видно. Вот под всеми углами. Ну а так получается внизу, если присмотреться, краска получается немного темнее. Ну плюс, если дверь еще полирнуть, то стало бы получше. Но опять же палка что-то не фокусируется. Палка о двух концах. То есть ее полировать особо там скола очень много, жучков, накосячишь больше, чем эффекта добьешься. Фары, не помню, наверное, не снимал. Желтые были, пожелтевшие, полирнул. Ну их по-хорошему надо под лак загонять. Это крыло то же самое. Все четко. Тут две мусорины было крупных, я их сполировал, убрал. То есть одна вот здесь вот где-то и одна вверху. И вот сюда вот. Вот здесь вот у меня села муха, она пробежала вот здесь вот по свежему лаку. И я, в общем, муху убрал. Еще один слой полный налил и заполировал. То есть, ну, теперь это не видно. Дорожки этой мухи. Пороги показывал уже. Не видно. Черный гравитекс лаком облил. И крылина тоже переходом. Все весьма культурно получилось. И вот бампер получается от бая, вот этого вот наклейки, там переход. И внизу там вот где вдоль царапин тоже переход сделал. Все.